И братья и сестры, я рад вас приветствовать в день субботнего покоя в Доме Божьем, когда мы в это прекрасный субботний день можем собираться и исследовать Священное Писание. Вы знаете мою любимую привычку задавать вопросы, которые не совсем легкие с одной стороны, но с другой стороны не совсем -то на них можно быстро и ответить. Сразу прошу прощения за те вопросы, которые предстоят сегодня, потому что некоторые могут неправильно воспринять. В зале есть христиане? А могут поднять руки, кто в зале христианин? Хочу увидеть просто присутствие христиан. Вот за следующий вопрос особое прошу прощения. А с чего вы взяли, что вы христиане? Вы крестились во имя Иисуса Христа. Еще есть причина, почему вы считаете себя Мы Стараемся подражать, следовать за Ним. Родились от Духа. Знаете, я себе задал вопрос, почему могу себя назвать христианином. И меня это немножко поставило так вот, знаете, вот субор определенный. Сегодня ведь много людей, вот выйдите на улицу, у нас христианская страна, да, сегодня любая конфессия говорит, что они христиане. А что же вкладывают они в этот смысл, вот быть христианином? Ну я решил пойти от обратного, проанализировать свою жизнь, проанализировать Священное Писание и пойти вот от, так с плохого, что точно не должно быть у христианина. Вот вы можете мне сказать, вот что точно с христианином несовместимо? Эгоизм. Эгоизм несовместим. Здесь ну, плоды Духа, есть. Плоды духа это совместимо с христианином, а плоды и плоти, да, это они несовместимы с христианином. Знаете, я открыл первое послание апостола Иоанна, и апостол пишет интересные слова. Вы все их хорошо знаете на я думаю. Вторая глава и 15 стиха мы прочитаем то, что точно не должно быть присуще христианину. Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви, отчий. Ибо все, что в мире, похоть, плоти, похоть, очей, горды, житейская, не есть от Отца, но от мира всего. И мир проходит, и похоть Его, исполняющая волю Божию, пребывает вовек. Согласны вы с этим, что вот. Любовь к миру ⁇ это к христианину не имеет никакого отношения. Или не согласны? Такая тишина. Прямо страшно стало. Не любите мира, не того, что в мире. Давайте разберем. Здесь написано, все, что в мире, это похоть плоти. Это наше желание. Это вот хочу кушать, хочу выпить, хочу покурить, кольнуться там и так далее, да. То есть хочу получить какое-то удовольствие, удовлетворение своих вот плотских наклонностей. Машину, компьютер хочу. Он, сестра, повторяет, да, Телефон новый. Похоть очей. Она вытекает из похоти-плоти. Я смотрю так, в кавычках возьмем это слово, на соседа. И у соседа машина лучше, чем у меня. Дача лучше, чем у меня. Костюм лучше, чем у меня. Телефон лучше и так далее. И гордость житейская, как мы понимаем гордость житейскую? Знаете, я вот к гордости житейской отношусь вообще очень так вот. С одной стороны, кажется, что это желание человека быть где-то, иметь статус, положение в обществе. Но вы знаете, очень часто гордость житейская бывает и в том, что я доволен тем, что я в жизни имею. Вот это довольство, оно тоже является с определенной гордостью житейской. Вот я горд за свою жизнь, вот я ее прожил отлично. Хотя здесь есть такой опасный путь, да, что можно и правильный путь посчитать опасно. Это не должно быть у христианина. Похоть и плоти, похоть и очей, и гордость житейской. А теперь, положа руку на сердце, вот признаемся себе честно, в ком есть вот эти качества. Да, поднимать руку можно, да. Ну вот, казалось бы, вот мы как христиане, неужели я должен от всего отказаться? Но исходя из этих текстов, вроде бы у Кристина не должно быть этого. Значит, я должен взять и быть таким, знаете, аскетом, который ничего не желает, ничего не хочет, ничего нового в его жизни не происходит. Он должен быть каким-то таким вот святым, да, вот. да, такой вот какой-то ореол вокруг него, что он вообще вот монахом каким-то, да, вот сразу ассоциация. Почему-то у людей есть, есть другая позиция. А другая категория людей считает наоборот, что вот эти все тексты, они немножко такие утрировать их можно. И ведь христианин это человек, который живет с Богом. А значит что? А значит, Господь этого человека что? Благословляет. А значит, что этот человек имеет все в этой жизни. Если он живет с Богом, он что? Он обеспечен, то есть наоборот завидует ему, то есть он должен выглядеть хорошо, он должен занимать в обществе серьезное положение для того, чтобы люди уважали его. Во времена Иисуса Христа фарисеи, садлюкеи и вот эти люди, которые мы сегодня, как, знаете, как, как негативно к них относимся, скажите, они к какой категории относились? Забитых, замученных, таких вот ничего от жизни не хотящих или ко второй категории? которые имели вес в обществе, которые имели богатство. Так или нет? Так все-таки. Верующий человек, христианин, каким должен быть? Каким? Тем или тем? Один мудрый человек, в притчах записаны его слова, 30 глава книги притч, он действительно попросил у Бога, как в бы молитве, определенной мудрости. Да, вы уже наперед читаете стихи, 30 глава из 7 стиха. «Двух вещей я прошу у тебя, не откажи мне, прежде нежели я умру. Суету и ложь удали от меня, нищеты и богатства не давай мне. Питай меня насущным хлебом, дабы, присытившись, я не отрекся и тебе не сказал, кто Господь и чтобы обедневный стал красть, употреблять имя Бога моего в суе. Золотая середина. Хорошая капсула. Да, вот вроде бы. А вот теперь опять вопрос. А мы будем довольны этой золотой серединой? Вот имея золотую середину. Знаете, плохого мы себе не пожелаем никогда. То есть быть нищим понятно, быть нищим мы не захотим, ни при каких условиях. А вот богатства не иметь. Скажите, есть здесь люди, которые не хотят быть богатыми, здесь в да? зале? Могут руки поднять? Богатыми. если оно поможет? теряешь при этом Бога, то лучше его не иметь. А если оно будет способствовать твоему какому-то христианскому отношению, то почему бы его не иметь? У каждого свое понятие богатства, да? Ну вот христианин, он какой должен быть? Богатый или Средний. Ну, а как понять средний? Вот у одного средний это иметь дом, машину, а другому машину, может, не надо. А третьему надо Samsung S6, а другому достаточно Nokia 3210. Вот. Вот как? Понимаете, сегодня мы живем в такое время, когда люди нас встречают, мы сегодня в субботней школе говорили, нас встречают по одежке. То есть когда, вот, вот мы можем о себе говорить, что мы христиане, мы можем э, рассказывать людям о Христе, а как о нас люди будут отзываться, которые в мире видят нас. Они смотрят, о чем мы говорим в большей степени. Насколько я помню людей, которых назвали впервые христианами, назвали почему то Потому что все, что они делали, они говорили, что это все нам даровало. Христос. Они у них вся сосредоточенная жизнь была на Христе. Они говорят, ну вы за что не возьметесь? У вас везде Христос. У вас Христос был центром жизни. Эти люди говорят, а можно о нас сказать, что у нас Христос центр нашей жизни? Вот мы говорим о Христе постоянно, мы думаем о нем постоянно, мы размышляем о нем постоянно. Когда приходит, допустим, обстоятельства в нашей жизни определенные, когда тяжело, все говорят, я тревога, так до Бога. Мы все сразу бежим в церковь, там молимся, вот как где-то на востоке тяжелая ситуация, там и крещение сразу увеличилось количество, до этого их не так много было, да? И сразу люди побежали, сразу людям стало, Бог нужен. А вот человек достиг всего в жизни. Ему нужен Бог. Мы называем себя христианами. Но мы почему-то смотрим сегодня не на тех, кто отображает характер Христа и делаем их своим как-то эталоном. А мы сегодня смотрим, а у того больше есть, чем у меня. Я не знаю. Смотрите, я не могу. Вот. Смотрите, к чему я хочу довести. Мы сегодня начинаем смотреть на людей и видеть что-то одно в них, упуская самое главное. Что мы сегодня, живущие люди в 20 в каком же, веке, да? Христос обратился еще давно к нам, и Он сказал очень интересные слова. Смотрите, берегитесь любостяжания, ибо жизнь человека не зависит от изобилия его имеет. Мы хотим получить сегодня многое в этой жизни. И христианин, он как бы, знаете, смотришь на Авраама. Вот я, например, долго исследовал эту тему, и для меня было волнующе. Я смотрю на Авраама. Человек, которого благословил Господь, так или нет? Господь ему сказал, что в тебе благословятся все времена земные, и ты будешь благословением. Он получил богатство, он получил обещанное от Бога детей, потомства. И он жил с Богом. И он умер в старости, насыщенный днями, имел хорошую жизнь. Мы смотрим на Иосифа, например, который в начале своей жизни жил в уютном доме с отцом. Но пройдя через определенные испытания, да, прошел эти испытания, но он каким стал? Он стал премьер-министром тогдашнего мира практически, можно так сказать. Он тоже достиг определенных кусок. И смотришь, и казалось бы, что на основании Писания можно сделать вывод, что верующий человек действительно должен быть высоко стоять, хорошо на ногах, крепко и все так далее. А смотришь на нашу жизнь, а мы не стоим твердо на ногах, да? Сегодня расценки подняли, завтра обещают еще поднять за квартплату, да? А пенсия как была тысячу гривен, так она тысячу гривен остается зарплата как была низкая, так она низкая остается. И многие люди сегодня даже верующие люди они сегодня начинают задавать богу вопрос а почему Божий сегодня вот так? Почему благоденствуют те, кто должен по идее быть наказан богом а те кто верит богу страдает и не имеет всего. Но мы же христиане. И Христос, смотрите, вот 12 глава Луки, мы продолжим, я вам читал уже один стих, продолжим дальше. И сказал ученикам своим, посему говорю, не заботьтесь для души вашей, что вам есть, не для тела вашего, что одеться. Опять, поднимите руки, кто не заботится об этом? Но ведь Христос пообещал, что не заботится. У нас два человека спереди сидят, они не заботятся, что есть, что одеться. А, еще один брат есть сзади. Слава Богу, есть. Посмотрите на воронов, они не сеют, не жнут. Не... Платят. Так может быть вообще сесть, сложить руки, ничего не делать? Нет, на пенсии хорошо можно сесть, я понимаю, да. У меня трое детей, я сяду, сложу руки. И скажу, я не забочусь ни о чем, я все предоставил руки Божии. Вот, знаете, мы теорию понимаем. Вот, я, вот у меня последнее время проблема. Я уперся в теорию. Я ее знаю. Вот четко. Я понимаю, как нужно. Ну, вот как христианин, христианин должен мыслить. Четко понимаю. Но как только доходит до практики, вот практически, как сделать. Вот не заботься ни о чем. Трудя отлично. Я тружусь хорошо. Почему я не получаю достойного пропитания? Ну, понимаешь, когда сводить концы с концами, это одно. А когда я могу позволить своих детей в школу отправить хорошую, чтобы они получили образование, или когда мои дети будут учиться в самом, ну, как говорится... Это гордость житейская. И вот, и вот получается, как, как мне, христианин, куда мне, вот, в какую сторону пойти? Сесть, сложить руки и надеяться, что Бог сделает мне все? Или в то же время вот это гордое житейское, надо где-то что-то да, прилагать усилия, добиваться в этом в жизни? Да. Практически... Практически. Посмотрите на воронов. Они не сеют, не жнут. Но Бог их питает. Посмотрите на лилии, как они растут, не трудятся, не придут. Это слова Христа или я что-то не то читаю? Юра, мы не может всего рубить, Они обязаны не рубить. Юра, как Бог обратился к заказал и сказал: "Хотите ли ты твою Божьего"? Вот я хочу понять, Смотрите, они говорят, что мне достаточно сесть и доверить все в руки Божьи, и Бог за меня сделает все. А другие говорят, нет, я должен прилагать усилия, я должен работать, я А где же правда? Что делать, если я не имею того, что хочу? Смириться? Великое, спасибо. Великое приобретение. Быть благочестивым и довольным. И есть еще одни очень важные слова, которые Христос сказал. Ищите прежде Царство Божие и правды Его, а все остальное приложится вам. Когда мы, вот понимаете, вот когда сбивается вот этот прицеп, и мы начинаем смотреть на то, что, что нам нужно в этом мире делать. А Христос дал четкое указание. Так, мы не должны сидеть сложа руки в плане вот лени, расслабиться так и вот и надеяться, что Бог за меня все сделает. Но если я в своей жизни ищу отношения с Иисусом Христом, я хочу наладить эти отношения любой ценой, независимо от того, сегодня есть у меня состояние, нет у меня состояния. В какое сегодня у меня трудные времена, легкие или, наоборот, сегодня я просто счастлив, доволен жизнью. И вот если я в любой ситуации ищу отношения с Иисусом Христом и налаживаю отношения. Тогда я могу назвать себя христианином. Тогда я могу сказать, что я не забочусь ни о чем. Почему? А потому что Христос взял эти заботы на себя. Он заботится обо мне, о моей семье. Почему? Потому что я свою жизнь отдал в Его руки. Мне не нужно ничего. Я ищу Его Слово, я ищу Его руководство в своей жизни. И я хочу следить, ходить за Ним и следовать за Ним. Если Он благословит меня от того, что мне необходимо, мы сегодня слушали эту историю. И детскую, в частности, и пели в салон, и в субботной школе размышляли. Знаете, вот этих отношений с Иисусом Христом действительно нам сегодня не хватает. Мы гонимся за какими-то ценностями этого мира, пытаемся урвать в этой жизни какой-то кусок, мы пытаемся устроить своих детей, мы пытаемся устроить свою жизнь, получить хорошее образование, получить хорошую работу, но мы при этом всем забываем самое важное. Ищите прежде Царство Божьего и правду. И мы получим великое приобретение. Мы станем благочестивыми в плане того, что мы будем знать своего Господа, в кого мы уверовали. И Бог со своей стороны пообещает, что в моей жизни мне будет даровано все то, что мне... Точнее, не пообещает, а исполнит свое обещание, которое он записал на страницах Священного Писания. Но сегодня я хочу еще обратить одно ваше внимание, что вот когда Господь благословит, когда мы получим действительно то, что желаем, когда наше сердце успокоится, я действительно найду этот мир с Богом, отношения с Ним налажив. Вот Я христианином уже стал полноценным, да наладятся Ним эти отношения.